Всем привет! Сегодня мы с вами построим камин в Майнкрафте. Что если вам хочется какого-то необычного освещения дома? Но вы не знаете, как сделать обычный камин. Сегодня я вам расскажу, как это сделать. Итак, а что делать, если у вас дом из дерева, и оно загорается, если просто сделать камин? Тогда все, что может соприкоснуться, нужно заполнить каким-то другим блоком, который не загорается. Например, я заполнила кварцем. Вот что у меня получилось. Здесь также вам еще понадобится зажигалка, огниво, как оно написано, камень нижнего мира, доски, на всякий случай, кварцевый блок, земля, то есть блок травы, вам может не понадобиться, я просто ее взяла, чтобы, если что, если я сломала неправильный блок, чтобы и стеклянная панель. Пока что все, если что-то опять пойдет не так, я вам расскажу, что нужно куда ставить. Так. Смотрите, видите, вот здесь вот у нас есть отверстие, да, там, где я заделала кварцем. Так вот здесь нам нужно, через эти блоки нам нужно сделать такую ямочку. И здесь должно поставить камень нижнего мира. Он очень хорошо горит. И зажечь. Все. И теперь кварц же не горит, и дерево не будет соприкасаться с ним. Дальше так, чтобы огонь не распространялся дальше, нам нужно заделать здесь. Ну, вот так вот. Думаю, нормально будет. Ну, то есть, я надеюсь, что... Сейчас. Все. Вот у вас уже дома будет вот такой вот сзади. Вот. Ну, чтобы вы сами в него не попали, поставим стеклянную панель. Или обычное стекло. И вот такое вот. У меня он получился маленький. Но чтобы его снес больше, вам просто нужно сделать его больше. В принципе, можно поставить не стеклянную панель, а, например, просто стекло. Но это уже вам выбирать. Вы можете поставить разное стекло, какого вы хотите цвета. Ну, прозрачное будет самое такое. Да. Давайте я сделаю побольше. Ребята, главное, чтобы, ну, как бы сейчас легче всего... Что? Как он загорелся, ребята? Как это такое? Как? Ребята, как он распространился? Мне интересно. Ну, ребята, почему он здесь загорелся? Может, я случайно нажала? Но вроде бы нет. Я не знаю, как оно могло распространиться. Надеемся, что больше такого не случится. Но лучше безопаснее сделать дом из кварца тогда. Хотя я не знаю, почему оно загорелось. Честно. В общем, вы смотрите по своему дому, как бы. Если он у вас больше, чем у меня, то можете камин сделать логично больше. И лучше заделать, чтобы огонь не распространялся. Почему он горит, ребята? Я не понимаю. Но он все равно распространяет. Ага, это все из-за этого дыма. Я поняла. Сейчас я к вам вернусь. Итак, и вот что у нас получился. У нас получилось такой домик, похожий на иглу. Сейчас клеить эти концы и вообще будет иглу. Но мы строим не иглу, а домик. Кто хочет видео про сильно иглу, ставьте лайки и пишите это в комментариях. Итак, в общем, вот домик. И теперь точно не загорится. Ничего. Ставим мы стекло. И вот такой супер камин готов. Вам даже не нужно искать угол или плавить дерево в печи, чтобы сделать факела. И не надо ставить никаких светящихся камней. Просто сделайте камин. Будет, во-первых, стекло, а во-вторых, будет светло. И также, зачем мы делали вот эту штуку? Вот это вот. Во-первых, чтобы огонь не распространялся, если там сзади постройки из шерсти или из дерева. И также, чтобы, если что, дождь не испортился. Хотя дождь, наверное, это и не испортит, но я не знаю, ребят. Так вот, кому понравилось видео, ставьте лайк, подписывайтесь.